Всем привет, друзья! Кто впервые на этом канале, это канал о, в первую очередь, дальнобое в Скандинавии, во вторую о достопримечательностях в Норвегии, в Швеции, иногда в Финляндии и в Дании, но в меньшей мере. Меня зовут Федор, и я работаю около 5 лет в странах Скандинавии. Я работал везде, и в Европе, и на Востоке, и в России, в общем, и в Англии, везде. Вот, поэтому своим опытом делюсь со всеми. Значит, в комментариях у меня идет тоже всегда активность. Я отвечаю всем, без исключения, на комментарии. Кто пишет какую-нибудь херню или ересь неадекватную, те просто блокируются. Ну а нормальным людям я отвечаю, снимаю видео по теме комментариев. В общем, подписывайтесь, будет интересно. Кому интересно. Ну и начнем. Значит, предыстория такая, что в феврале месяце у меня закончилась виза. Работал я в эстонской транспортной компании. Виза была у меня эстонская. И до последнего, так как были разные варианты, проверялись трудоустройства обратно в эстонскую компанию Херинтас, я ждал, и уже до тех пор дождался, когда вариантов никаких уже не было. И я начал искать работу в Литве, чтобы уехать в Скандинавию. Но в этот момент Литва перестает выдавать визы белорусам. И все. Список компаний у меня резко сократился. И поэтому нашел компанию, которая мне через Польшу сделала визу. Она также, эта компания литовская, но у них в Польше филиал. Вот и все. Компания, в которую я приехал, называется Klaipėdos Transpedicija. Как-то так. В общем, они занимаются перевозками в Скандинавию на двухосных и трехосных тягачах. Также у них есть негабариты. Я уже вот второй день в Клайпеде, вчера пообщался с директором. А сегодня немножко покатался по городу. Задача у меня была сегодня доехать до банка. Банк у меня Цитадель. Мне нужно было восстановить интернет-банк. И так я его хотел восстановить, что чуть мне его не заблокировали. В общем, ситуация какая? Поверните направо. Так как я не работал в Литве давно, сейчас вышел новый указ. У тех, у кого счет не связан с литовским работодателем, счета будут блокироваться. Как бы мне сказали, что должно было прийти письмо. Мне никакое письмо не приходило. И типа 60 дней дается на то, чтобы вывести там средства. И на этом все. В общем, интернет-банк я не смог восстановить, пока не получу вид на жительство. То есть, так как виза у меня была польская, приехал, вот, и с ней я не смог восстановить интернет-банк. Значит, на скорую руку я снял остатки там денег, чтобы их не заблокировали, потому что я не знаю, куда там это письмо должно было прийти. Может, оно пришло на старого работодателя, который когда-то был в Литве, или еще куда-то, и когда оно пришло, тоже неизвестно, поэтому сроки были непонятные, через сколько меня заблокируют. На этом все. Посмотрели мы немножко. Я посмотрел Клайпеду, покатался, потому что когда работал последний раз в Клайпеде, я вообще в город, наверное, никогда не ездил, ничего не видел. Ну и сейчас немножко посмотрел. Очень чистый, приятный город. Вот, везде дорожки для велосипедов. Все культурно. Живу я в доме. Снизу, получается, семья живет, а сверху они сдают комнаты. Ну и я пока что один на этаже. Взял я на 3 суток пока что, потому что не знаю, что будет дальше. Очень уютно, довольно-таки. 20 евро в сутки стоит такое удовольствие. Значит, проживаю я в хорошем месте. То есть, район удачный, рядом Максима большая.
И самое главное, что рядом есть столовка очень хорошая, где просто вы можете поесть за еврик супа, хорошую миску, хорошую порцию. Ну, то есть, если хотите бюджетно питаться, вот столовые нужно такие искать. Я вам оставлю ссылку, кому интересно, кто в Клайпеде, может, работает. Будет когда-нибудь. Найдете ее в описании. По документам, что выходит? Я приехал сам. Меня никто сюда не звал. Почему я сюда приехал? Потому что вещи я оставлял в Эстонии у коллеги Александра. И вышла возможность, что его отец ехал через Литву в Польшу, и он смог мне эти вещи передать. Поэтому я выехал заранее. Даже то, что не была готова лицензия. Почему она не была готова и так долго она готовится, непонятно. Обычно сроки готовки лицензии это неделя, но сейчас уже пошла аж 3-я неделя. И даже сам директор говорит, да, что-то новенькое. И почему она не идет, непонятно. У компании, то есть, открыт филиал в Польше. И на эту фирму, которая открыта, зарегистрировано 2 тягача. Вот один тягач предлагают мне. Это двухосник Mercedes. Откровенно вам скажу, корявенький. Такой, его надо вымывать. Он старый уже, ну, евро 6 Mercedes, но не очень хорошем состоянии. Вариантов у меня нету, в принципе, других, пока я не получу вид на жительство. Но до этого еще нужно добраться чуть позже, разобраться с этим. Пока что мне нужно ожидать, и еще неизвестно, сколько дней мне ожидать лицензию. В целом условия, конечно, в компании меня не порадовали тем, что мне придется работать сейчас на, во-первых, двухоснике, на ужасно. И разговор я завел про трехосную машину и получил такой, как бы, двоякий немножко ответ. Мол, мы посмотрим на тебя там, у нас как бы очередь там на трехосники. Ну и работают они тоже по Норвегии не сильно далекой, я насколько понял. Единственный плюс, который я выяснил, это машины привязываются. То есть это хорошо. То есть машина за тобой закрепляется, ты на ней ездишь. Вот. Что по поводу вида на жительство. Если я получу лицензию, можно будет начинать подачу документов на вид на жительство. По срочному это занимает 45 дней. Минимум. По несрочному все 60. Ко всему к этому мне нужна справка о несудимости, которую я сам, конечно, профукал дома, не смог. Что-то, ну, забыл ее вообще сделать. Никто не напомнил. Но она нужна при получении, насколько я помню, при получении вида на жительство. Потому что в прошлый раз, когда я получал вид на жительство в Литве, ее нужно было принести для получения вида на жительство. В итоге у меня ее даже не спросили. Вот и все. Ну и я так с кем общался, 50 на 50, то спрашивают, то не спрашивают. Но не суть, в общем, в случае чего мне придется ехать домой, делать справку о несудимости и потом возвращаться, получать уже вид на жительство. И это не гарантирует, что меня посадят на трехосник. Зарплата, естественно, тоже меня не порадовала. Я не буду называть цифры, но это меньше, чем я зарабатывал в Херентесе. И ощутимо. И пока лицензии нет, у меня даже, то есть, ни договор, ничего мне сделать не могут. То есть здесь немножко другая политика. Обычно в Литве вначале делается договор, все остальное, там в Латвии, в Эстонии все то же самое. Потом в конце самом делается лицензия. То есть на основании твоего, как бы, 95-го кода, в принципе. Здесь же нет. Здесь пока лицензия не придет, со мной не могут заключить договор. Ну, я сейчас, то есть, получается, в таком немножко подвешенном состоянии нахожусь. Хорошо, что погода позволяет кататься на велосипеде. Это немножко радует. При поездке по городу нашел я такую вот площадку для развлечений, так сказать, для детей, для взрослых. Очень интересно. Все, естественно, бесплатно. Для скейтов, для велосипедов. Вот дети били мячом, ой, ногами
в стену, но это ворота. Пьется туда, конечно, мячом. Но они неплохо и ногами справлялись, просто лупить по ним. Ну, вот. Качалки, тренажеры, ну, конечно же, это очень радует, что есть такие места для занятий активным отдыхом. Вода тоже. Вода, везде стоят колоночки. Спокойно можно пить, чистая вода. Так что пока сам толком ничего не знаю. Ситуация непростая. Вариантов мало. Поэтому я думаю, уже скоро, через пару дней, вы узнаете какие-нибудь новости. Точнее, после выходных. Давайте так, уже будет более что-то реальное и подробное. Поэтому все, всем спасибо. Ставьте обязательно лайк. Ну и напишите свой комментарий или вопрос. Всем удачи, пока.